Есть труд незаметный, служение Богу. Вставайте скорее на эту дорогу. Молитесь от сердца, молитесь прилежно, пускай не погаснет святая надежда. Может, в жизни встретим много нехороших, злых людей, что нам скажут: нету Бога. Вера, мол, не для детей, но мы твердо будем верить тем словам, что Бог сказал. В небеса открыл Он двери и детей к себе призвал. К счастью, есть одна дорога, ей название вера в Бога. Кто дорогой тот и пойдет, счастье вечное найдет. Слышен зов небесный, Бог зовет людей, знатных, неизвестных, старых и детей. Тот, кто разумеет правду этих слов, отзовись скорее на небесный зов. Будь примером в школе, дома и в собрании. Прилагай усилия, прилагай старания. Будь христианином, Господу слугой, и веди погибших в небо за собою. Лучше всех приобретений Бога знать и слушаться, что в долине смертной тени нам не ведать ужасов. Чтобы светлым было детство среди зла и бед, пусть всегда сияет сердце Божьей славы, Божья правда свет. Учит в слове нас Господь по Писанию жить и за проступки не карать, ближним дорожить. Если ближний наш не прав, мы простим его. Станет на душе тогда радостно, светло. Будем совершать свой путь в мире и любви. По земле уже слышны Господа шаги. Он Сын ради нас отдал, чтоб каждый небо увидал. Надежду, веру подарил, любовью нас благословил. Если дождик ты укроешь и в любви своей не скроешь, нам не страшно со Христом. Мы поем тебе от счастья, ты хранитель и в ненастье. За тобой, Иисус, пойдем, верим в небо, мы дойдем. Аминь.